как и я, когда-то год назад, на самом деле, точно так же стоял. Удачи вам на этом кастинге третьей фабрики звезд. И я думаю, что вы пройдете, если вы хорошо споете нормальные современные песни, которые показывают мне, точно открывать ваш голос. Так что, удачи вам! Ура! До того, как дістатися кастингу у фабрики зерок 3 экзотичная девчина Сабрина подолала долгий маршрут. Вона народилася у російському місті Воронеж, звідти переїхала з родиною до України. Оселилася у Керчі, а кастинг вирішила проходити у Харкові. колоссальный from Колоссальное удовольствие, я от вокала получаю. Я очень люблю петь, я отдыхаю душой, когда я пою. Я очень трудолюбивый человек, люблю добиваться своего. Я целеустремленная, потому что ну, вот с детства у меня была такая жилка. Я ходила на танцы, и девочки одногруппницы все время ругались со мной из моего цвета кожи. Вот, но я все равно ходила, мне было на них совершенно наплевать. Я приходила, занималась у станка, сама себе муштровала, там какое-то время стояла за кулисами, повторяла движения, когда переходила в разные кружки. Я шла к своей цели, я знала, чего я хочу. Пришла она угловатой 13-летней девчонкой, которая очень хотела научиться петь в которой чувствовался восточный голосовой потенциал, но поначалу все распевки и постановка дыхания, постановка голоса не давала никаких результатов. Ты не могла заниматься с этим преподавателем, потому что она очень жесткая, очень властная женщина. Она постоянно тыкала пальцем мне в эту диафрагму, с длинными ногтями, кричала на меня, ты неправильно подаешь звук и все остальное приходило с истериками. Я не могла ни кушать, ни спать, ничего, но в следующий раз я все равно шла, потому что я знала, что мне это надо. Сабрина, вы проходите во второй тур. Мы бы хотели вам вручить эту заветную звезду и пригласить вас во второй тур. Молодец. Спасибо, Спасибо вам. Виявилося, що свій вольовий характер Сабріна загортувала ще з дитинства. Маленькою вона лишилася без батька. Однак, схоже, і досі за ним сумує. Может за допомогою проекта он надеется переконати его, что колис давно он срубил помилку, перешовшись с родины. Моя мама русская, она вообще беленькая, такая от природы с голубыми глазами. Мы с сестрой в нее не пошли, пошли в папу. Папа араб, что папа мусульманин, а мама христианка. Они решили разъехаться, решили, что так будет лучше. Папа сейчас живет в Египте, я его уже не видела 13,5 с лет, а мы живем с бабушкой, с сестрой, мамой. В Керчи. Последний раз я его видела, когда мне было пять с половиной лет. Я абсолютно помню, как он выглядел, как он разговаривал, что он ел. Вот помню, как он одевался. Я все очень хорошо помню. Екзотична дівчина з півдня України одразу справила враження на суддів своїми здібностями. Однак вагомою перепоною у боротьбі за місце у фабриці зірок виявився її вік. Адже Сабріна поки що не досягла повноліття. а значит, не имеет права брать участие в проекте. Она там маленькая, как бы пытается нам иллюстрировать то, что она хочет нам красиво петь, но мне кажется, там вот именно как бы, нетронутый багаж. Ну, который... 17 лет мы вообще решали да. с Ириной, что мы 17 летних не да, берем. Да, берем. маленькая очень. Если действительно мы говорим о том, что в фабрике должны быть люди хотя бы чуть-чуть повзрослее, то я согласен с тем, что в третьем туре ей еще даже рано выступить. Вот мама, она ей постоянно говорит, доченька, это не наше, мы туда не попадаем. Ты только потеряешь время, у нас совершенно нету денег на все это. Там надо большие деньги участвовать, там надо платить деньги. Мама даже плакала, потому что в последний раз, вот когда сейчас ехала, она не знала, где брать деньги. Не знала. Не знала. Если бы бабушка не... Знала... Бабушка занимала у своих знакомых, потом мама занимала у кого-то из своих знакомых на работе. Да. Опыт под, подписания контрактов с несовершеннолетними людьми у меня есть уже, мы подписывали да, с Соколовским. Ему... 15 лет, Я... да? Сколько ему? 15 лет.